Какие ваши ощущения перед началом? Перед началом я испытываю мандраж. Легкий. Легкий, потому что начиталась о всяких побочных эффектах, и поэтому насчет там нечистого воздуха или чего-то там. В общем, не парься. Будем надеяться. Это уже наш 3-й выпуск из Гоа. Но в этот раз мы приехали сюда не отдыхать, а исключительно по делу. Февраль 2021 года. Гоа без туристов. Грустная картина. Особенно для индейцев. В хорошее время в феврале все пляжи забиты до отказа. Не найти свободного лежака, а в шейках полно иностранных туристов. Володя, как тебе Гоа без туристов? Дико. Но хорошо. По крайней мере, меньше народу, больше кислорода. И если бы здесь были иностранцы, скорее всего, этого красного флажка бы не было. Просто индийцы в основном не умеют плавать и часто тонут, поэтому спасатели лишний раз перестраховываются. Еще они любят закопаться в песок. Вот это типичная картина для Калангута. Много одетых людей на пляже, которых пляжные надзиратели свистками выгоняют из воды. Ох уж эти свистки, вы только посмотрите, море достаточно спокойное для Гоа, вполне можно плавать. Это Калангут, северный Гоа. Школа находится прямо на границе Калангута и Кандалима. Мы поселились совсем недалеко, всего в 10 минутах ходьбы по пляжу. Немного предыстории. В январе этого года мы провели неделю на дайв-сафари по Мальдивам, получили массу впечатлений и сняли 5 роликов с китовыми акулами и мантами. Наши подводные съемки под хорошую музыку вы можете посмотреть, кликнув на ссылки под этим видео. У меня были погружения практически каждый день, а то и по несколько раз в день. Мне нравится ощущение невесомости и космические пейзажи на дне океана. Вот тогда я и предложил Лене попробовать дайвинг. Вдвоем-то интереснее будет. А я довольствовалась только снорклингом. Правда, пару раз мне удалось познакомиться с аквалангом на небольшой глубине. Испытав всю прелесть подводного мира, я решила, что мне тоже нужен сертификат дайвера. Поэтому мы и прилетели в Гоа. В Индии не так уж много хороших школ дайвинга, как и мест для ныряния, несмотря на окружающую Индию Аравийское и Лакадивское море и Бенгальский залив. Нам посчастливилось. Знакомьтесь, Гоа Акватикс – это одна из немногих 5-звездочных школ в Гоа. Вот в этом большом бассейне и проходили мои первые заплывы. Инструктор мне попался знающий и чуткий, звали его Налин. Вместе со мной курс Open Water проходила индианка Кришма, которая приехала сюда со своим парнем. Кстати, он тоже взял пару ознакомительных уроков. Наша задача была правильно собрать и разобрать акваланг, научиться правильно дышать под водой, научиться продувать уши. Это, кстати, одно из первых и основных навыков дайвера, так же, как и дыхание. Давай, плюхайся, плюхайся. Плюхайся. Я вспоминаю сейчас, как на дайв-сафари на Мальдивах сдавала курс Open Water одна индианка. После первого же погружения в открытой воде она сидела на берегу очень расстроенная. Говорит, что никак не могла привыкнуть правильно дышать под водой. И на этом ее обучение закончилось. То есть ваша физиология стоит в дайвинге на первом месте. Надо научиться управлять своим телом. Don't do this like we do. Russian it is okay. But still, вот так. We Indians do that. Is that okay? Okay? So must give me that, right? Not okay. Not okay. Maybe ear problem or headache, something. Not okay. So if you have this,
let's descend, let's go down, right? This is not a Roman sign, okay, kill him. Так, и это Погружаться. Погружаемся, да. No? Okay, this is, I Всплываем. want to go up. So if I ask you, okay, you say yes. And this is, stop, relax, wait, right? Then this is, watch me, right? When I say this, watch me, watch the fish. Несколько часов кряду мы отрабатывали основные навыки, которые надо было применить в открытой воде. Вот сейчас вы видите мои маленькие победы. Я научилась снимать и надевать под водой маску, снимать и одевать акваланг в воде, плавать по компасу и многое другое. Все не покажем. У меня задача усложнялась еще тем, что до приезда в Гоа я не успела сдать все экзамены онлайн по теории и пришлось наверстывать уже здесь. Первая половина дня проходила в бассейне, а потом я погружалась в теорию дайвинга. Вот так прошли 4 интенсивных дня. Очень рекомендую вам не повторять моих ошибок. Сначала сосредоточьтесь на теории, а потом уже занимайтесь практикой. После нескольких часов с аквалангом вы будете как выжатый лимон. Конечно, я переживал, все ли у Лены получится на практике в бассейне, потому что море ошибок не прощает. Надо в тепличных условиях бассейна отработать до автоматизма многие навыки, сдать экзамен, и только после этого есть шанс, что инструктор допустит вас к погружению в открытой воде, в море. Честно сказать, не все проходят эти первые практические занятия успешно, но Лена справилась. Чуть-чуть подуй свой беседи опять. Yeah. Now slide Еще? back, Да, хватит. Ноги скрести. slide more, slide more. Yes. Ой, блин. Inflate your BC. Так, давай я Cross your legs. Right, now, 1, 2, and Все нормально, не переворачивайся. good. Excellent. Switch over to your snorkel, like go mat. Yes. Cross your legs. A little bit more. Yes. Okay. All ready? Yeah. Yes. And on your weight belt, one belt. Right. 1, 2, 3. Молодец. Shampoo. У тебя получилось. Я башкой одно ударилась. Одно? Блин. Конечно, прямо башку. Пожалуй, одно из главных упражнений, которые мы отрабатывали с Кришмой, это передача друг другу кислородного шланга. Дайверы никогда не погружаются в одиночку. У каждого должен быть падди, напарник, который поделится с тобой кислородом и выручит в случае опасности. Володя сказал мне, что теперь я буду его падди. Практические занятия в бассейне Лена прошла успешно, что вы могли видеть в предыдущих кадрах, и впереди ее ждет отработка этих же навыков в открытом море. Но я тем временем буду неподалеку. Мне же тоже нельзя забывать свои навыки Advanced Open Water. Ну и заодно я решил воспользоваться ситуацией и прошел еще и курс Nitrox,
дыхание, обогащенное кислородом смесью. Говорят, для рекреационного дайвинга это самое лучшее. А вы как считаете, опытные дайверы? Поделитесь своими впечатлениями в комментариях. И вот он, решающий день. Мне впервые придется погружаться на 8 метров. Для новичка эта цифра просто пугающая. Рано утром нас привезли вот в такое колоритное местечко. Это тихая река, впадающая в Аравийское море. И отсюда мы поплывем на остров Гранде-Илха. Вы только посмотрите на этот утренний пейзаж. Правда чудесно? Я отдельно хочу поаплодировать этой бесстрашной индийской девочке, которая помогает мужчинам загружать в лодку баллоны с кислородом. Ее зовут Гунджан. Ей всего-то 19 лет, а она уже сдает экзамены в 4 категории. Когда она все это успела? Я вообще не ожидала, что индианки так интересуются дайвингом. А вот этот красивый особняк на острове – это резиденция министра штата Гоа, как нам сказали индийцы. Очень красиво смотрится с моря. Ты это, не волнуешься первый раз с нетракс, как это, нетракс? Нет, мне интересно. Интересно. То есть обогащенный кислород. Как ты будешь себя чувствовать? Но потом буду прыгать и плясать. Будешь веселый под водой, там особо не... Вдохни и переворачивайся. Молодец. Мое первое погружение. Вы посмотрите, я просто вцепилась в этот трос. Признаюсь, было страшно. Уже на 3-м метре появилась проблема с ушами. Не можешь продуть уши, погружаться ниже нельзя. Вот, наконец-то у меня получилось. Боже, какое испытание!
вот, наконец, я стала замечать красоту вокруг себя. Вот стая серебристых рыб, а вот обломки затонувшего корабля. Наконец-то я начала нормально дышать и спокойно поплыла вокруг судна. Это было захватывающе. Такое впечатление, что тебя поместили в какой-то приключенческий фильм. Конечно, Гоа – это не Мальдивы, и видимость под водой тут совсем плохая. Я совсем ненадолго отвлекся в погоне за этой красивой рыбкой. Молодой сержант-майор, так, кажется, ее зовут, как тут же потерял из виду и Лену, и инструктора. Потом долго их искал, но нашел таких, неподалеку. Это судно было построено французами и продано британцам. Оно затонуло здесь всего 70 лет назад во время монсунов, когда попало в большой шторм и налетело на скалу. Много людей тогда погибло. Судно перевозило части железнодорожных путей в Индию. Сегодня это самое популярное место для дайвинга в Гоа. В общем, первое погружение прошло нормально. У меня все хорошо оказалось с плавучестью, да и все, что надо, успешно отработала. Во всяком случае, инструктор Налин был мной доволен. А вот эта любопытная рыбка все время крутилась вокруг нас. Так ей было любопытно, чем мы там занимаемся.
Мы пробыли под водой минут 40, но мне показалось, что это длилось несколько часов. Ну как, Лен? Надуй, беседи, да, полностью. Полностью надуй и ложись на спину. Волшебно. Понравилось? Ну да, да, good. Давай. Погружаться первый раз в открытой воде было немножко страшно, конечно. И у меня не сразу получилось продуться. Я опускалась на 2-3 метра, чувствую, что не могу, дую, потом только где-то там с 10-го раза до меня дошло, что надо сглотнуть. Вот. Когда я продулась вместе с глотанием, тогда у меня все получилось. Поэтому вот новичкам сразу предупреждаю, что если у вас не получается продуть уши так, вы должны сглотнуть, тогда все это получится. Ну и, конечно, когда я уже начала следить по компьютеру, что я уже опустилась на 7, на 6, на 7 метров, это было даже неожиданно для меня. Ну, приходилось продуваться. И, конечно, увидеть старый корабль вблизи, затонувший, весь покрытый водорослями и всякими живыми существами, это было очень необычно и классно. Ну, в общем, первый дайвинг прошел на ура, я, в общем-то, вроде все сделала. Вот, сейчас жду второго, но немножко голова кружится, честно. Вот надо еще минут 20 отдохнуть, пока еще не представляю, как я буду второй раз уже опускаться, но это уже будут кораллы. Это уже будут кораллы, это уже будет метров там 3-5 максимум, но у нас, к сожалению, закончилась уже батарейка на GoPro, поэтому уже ничего не снимаем. Володя, есть рыбки? Видимость так себе. Да? Рыбок не видишь? Нет, здесь нет. Ни дельфинов, ни акул, никого. This will be about 20. You can see down? No? Nothing? You can see your fins? It is your 42 times. 19 years old told me. Very happy. Этой девочке всего 19 лет. И она уже погружается 42 раз. На глубину 30 метров вот сейчас. Это очень бесстрашная индийская девочка. Прямо восхищаюсь. То есть она уже прошла и Open, и Advanced, то есть это у нее уже мастер, курс мастера, по-моему, 4-й, да, продвинутый курс. И она не боится дайвить и любит вместе со своим отцом, они все время ездят на дайвинг. И все время повышает свою квалификацию. Вот такие индийские бесстрашные девушки. И вот еще одна девушка индийская тоже сейчас. Но она вместе со мной сдает Open тоже впервые. У нее курс такой. Это ее 4-е погружение в открытой воде. Good luck. You don't afraid? Okay. Oh, good luck. Good diving.
She is coming down, huh? Yes. Okay. 1, 2, 3. На второй день я отправилась на остров уже без Володи, и меня никто не снимал под водой. Опять мы опускались на глубину, я плавала с компасом, и вечером уже обратно в Дели. Итак, друзья, я сегодня завершила мой дайвинг-курс. Сегодня у меня было 2 погружения по 25 минут, потому что у меня сегодня в 11 часов вечера я улетаю. Первый раз было немножко нелегко, я купила новую маску, но почему-то она мне в воде не подошла, она очень сильно пропускала, пришлось вернуться наверх и одеть старую, так что вот таких много нюансов. Второй дайвинг прошел прямо прекрасно, мы опустились, опять посмотрели этот старый корабль, потом стаи рыб надо мной плавали, это было настолько удивительно, я просто засмотрелась на этих рыбок. В общем, я выполнила все упражнения, которые нужны. Наконец-то я это закончила, я сдала экзамены, и сейчас вернемся, я должна получить сертификат, который мне дает возможность дайвить уже в открытой воде. И не знаю, куда мы поедем в следующий раз, но очень рекомендую вот эту дайв-школу, мы оставим под нашим видео ссылку. Очень рекомендую, у меня очень хороший инструктор, он вот прямо нянчился, можно сказать, как нянька со мной, и очень хорошие навыки я получила, так что очень рекомендуем. Если вы в Индии, вы можете приехать в Гоа и обратиться в эту школу, все узнать. Все подробности, если есть вопросы, задавайте их под видео. Возвращаюсь назад в настроении победителя. Теперь я тоже могу наслаждаться подводным миром наравне с Володей. Еще одна маленькая победа над собой. Если бы мне год назад сказали, что я смогу опускаться с аквалангом, я бы не поверила. Видео for boss. Да, вот здесь вот я получала сертификат. А с вами по-прежнему Вояж Дилетантов. Пишите комментарии, пишите, что понравилось, что не понравилось, тоже пишите. Оставайтесь с нами, ставьте лайки. Там-пам-пам-пам-пам-парам.